вообще как бы очень много критики в ваш адрес, в адрес Министерства образования, лично. Как вот просто мне интересно, как вы к этому относитесь? То есть нет желания просто все бросить и уйти? Бывает такое же, я же тоже человек. Уйдете? Я человек, и я, в принципе, совершенно к этому спокойно отношусь, могу уйти. Но смотрите, здесь надо смотреть, кто собирает подписи. Да? Стропова? В том числе. В том числе, петицию да. создала не Но она. вот ее мнение, да, или, скажем, надо смотреть, кто собирает эти подписи. И надо смотреть на мнение, наверное, у нас очень большое же все-таки общество наших учителей, и посмотреть, есть ли у них поддержка. Вообще к критике я отношусь, у меня уже задавали такой вопрос, я понимаю, откуда она идет. Да. Я взяла на себя очень большую ответственность принятия очень непопулярных, но очень нужных в системе образования решений. Давайте я приведу пример. Да? Сокращение 3000 учителей. В свое время предыдущий министр на это не пошла, она отказалась это делать, чтобы не вызывать критику. Да? Я говорю обо всем открыто сейчас. А сокращение 3000 учителей – это упорядочение часовой нагрузки. Я приехала, предположим, по-моему, это был Чонгалайский район, да, я была в том районе, в этом регионах, когда ездишь. Да, и мне учитель одной из школ говорит, что я могу сделать, Гульмира Каримовна? Говорит, Аксакал, говорит, алып келдим, агелдин, аласың, все. Они раздробили часовую нагрузку, 3 часа, 4 часа, между делом прибегают в школу, да, там ведут уроки, они не готовятся к этим урокам. Это же качество образования. Поэтому вот упорядочен этот приказ об упорядочении часовой нагрузки, когда для учителя школа должна быть основным местом работы. Конечно, это повлекло сокращение определенной части учителей, но мы поставили четкие требования, каких критериев надо придерживаться, когда распределяется часовая нагрузка. То есть это не популярное, но очень необходимое было решение. Я взяла на себя эту ответственность, зная, что будет критика, да, определенной части. Аренда учебников. Тоже. Ну, по-моему, последние лет 10 обсуждался этот вопрос. Да? Нам в год надо где-то порядка 600 миллионов сомов на то, чтобы мы вот так обновляли фонд учебников, работали над этим. А из бюджета выделяется 120 миллионов. Да? На эти 120 миллионов мы можем там решить вопросы, там, 1 учебник, 2-3 учебника. Да? А чтобы системно, опять же, комплексно подойти к тому, чтобы сформировать эту систему книгоиздания, мне нужны источники финансирования. Потом это очень интересный опыт и других стран, где есть аренда учебников. Но опять же, это не популярное, но нужное в системе образования решение. То есть поэтому я хочу сказать, что мне пришлось взять, я взяла на себя эту ответственность. Я думаю, что время даст оценку. Я отношусь к критике спокойно, если это конструктивная критика